Дорогие друзья, я вас приветствую на очередном сеансе Таро. Давайте сегодня сделаем такую тему, что у него в доме сейчас, сегодня, что у него происходит. Посмотрим, в каких энергиях находится мужчина, что творится в его доме. И давайте будем смотреть. Пожалуйста, не забывайте, что это общий расклад. Так. Сразу нам показывают какую-то сложную ситуацию, которая не развивается. При этом, да, интересно, что мужчине хочется куда-то вырваться из этой ситуации. Очень сильно хочется вырваться. Он прилагает даже какие-то усилия, но что-то есть такое непреодолимое. Давайте посмотрим еще, в каких он энергиях сейчас, мужчина ваш. Рыцарь Пентаклей. Ну вот смотрите, что здесь интересно, что мужчина нам показан двумя рыцарями, его энергии на данный момент. Один хочет вырваться, другой тоже хочет двигаться, но не может, потому что здесь повешенный. И повешенный меняет все. Повешенный всю эту ситуацию подвешивает, замедляет, делает какие-то движения невозможными. Соответственно, мужчина движется, но очень медленно, потому что он не может преодолеть что-то. Какие-то обстоятельства, какие-то обязательства, все, что в его жизни происходит в настоящий момент, а может быть и раньше, потому что повешенный — это длинная история, это не сегодня случилось. Все это его тормозит, его это тянет вниз, его это прижимает к земле. Он не может взлететь, потому что вот здесь по рыцарю жезлов он хочет взлететь, он хочет вырваться куда-то. У него куча энергии, которую он хотел бы на что-то потратить, во что-то вложить, но на данный момент он вынужден быть рыцарем Пентаклей, который очень-очень медленный. Конечно, здесь тоже есть активность. Мужчина, возможно, думает о каких-то бытовых вещах, о том, как заработать деньги, как, может быть, больше заработать, что-то приумножить, заботиться, возможно, о своем доме, о своем хозяйстве, о своих близких. Но он как будто придавлен к земле. Знаете, вот как будто ему гири на ноги нацепили, и вот он еле-еле он таскает. Почему? Потому что повешенный здесь. Давайте еще глянем на мужчину, его энергии. Ну, десятка мечей. Здесь как будто он расстался с какими-то своими мечтами, со своими надеждами. Опять же, здесь очень тяжелые энергии в плане его ментального состояния. Мысли его постоянно тревожат, давят. Какие-то беспокойства, разочарования, ощущение, что все кончено, ничего не получилось, ничего не получится, какие-то мечты не осуществились. И вот эти мысли его давят, прижимают, отравляют ему жизнь. Но все равно здесь есть какая-то надежда. Все равно. То есть ощущение, что вот сейчас это все закончится, сейчас я все это преодолею, и я все-таки смогу вырваться из этого заколдованного круга, и все-таки там где-то уже восходит солнце. То есть мужчина не теряет надежду. Вот такие энергии мужчины на данный момент. Давайте посмотрим энергии в его доме. Так, в доме. Что у него в доме? Семерка чаш. Ну, знаете, здесь есть какой-то самообман. Здесь оторванные от реальности представления, искаженная реальность. Возможно, есть обман. Возможно, что те люди, которые в его доме находятся, да, может быть, это женщина какая-то, что они добровольно закрывают глаза на какие-то вещи, рады даже, может быть, обманываться, пытаются другому, себе и другому человеку внушить какую-то другую реальность. Иллюзии, заблуждения, потому что здесь не совсем понятно, что людям делать, что им делать с этой ситуацией, которая у них сейчас, какой выход из этой ситуации. Скорее всего, они даже не знают, что думает другой. То есть они предполагают, но их мысли могут быть совершенно оторванными от реальности, как я уже сказала. То, что они думают, может быть неправдой. А правду, даже если они знают, они другому не раскрывают. То есть здесь, знаете, такой клубок сплетения каких-то домыслов, недоговорок, обмана, надежд ложных. Как будто бы вот каждый у другого пытается создать какую-то иллюзию.
напряженная ситуация. Люди спорят, не раскрывают друг другу какую-то информацию, скрывают эту информацию, не честны друг с другом. Хотя каждый друг за другом наблюдает. Но это при том условии, что у мужчины в доме кто-то есть. Я исхожу из этого. Ну, я думаю, что, конечно, в доме у него кто-то есть. Вряд ли он сам себя станет обманывать. Хотя и такое тоже бывает. Но здесь получается, каждый сам себе на уме. Каждый что-то думает, другому об этом не говорит. Но каждый собирает какую-то информацию. Здесь, возможно, идет слежка. Возможно, какой-то идет учет. Кто, когда, куда пошел, какое сообщение кому пришло, кто, ну понимаете, о чем я, да, то есть недоверие друг другу, поиск каких-то улик, какой-то информации, наблюдения и такое недоброжелательное, то есть здесь каждый занимает такую защитную позицию. Каждый строит свои планы. В его доме нету общности. Нету единства. Здесь как будто каждый сам по себе, каждый в своих иллюзиях, каждый в своих планах. И, ну, по крайней мере, мужчина, он точно уже строит какие-то другие планы. Он мечтает о том, что он будет делать, как он будет действовать, какие будут его следующие шаги. Но в настоящий момент я могу сказать, что это только планы, это нереальные действия. Потому что, опять же, повешенный, он сейчас не может действовать, хоть и хочет. Но нам вот все это здесь показывает, что пока он действовать не может. Он ждет, возможно, когда ситуация какая-то подойдет к своему завершению и уже думает о будущем. Он себе представляет, как он будет жить в каком-то будущем. Маг. Ну, по магу, конечно, он хочет все рано или поздно взять в свои руки, потому что ситуация его тяготит, она ему надоела. И, в принципе, он может это сделать. Просто что-то его сейчас останавливает. Что его останавливает? Ну, вот какие-то обязательства. Да, возможно, это семья. Какие-то совместная жизнь, совместные проекты, совместные планы. Что-то такое, что он сейчас не может нарушить. Он не может через это переступить. Именно это тянет его вниз, прижимает его к земле, гири на ногах. Именно поэтому, что он не может нарушить какие-то договоренности, какие-то обязательства. Здесь явно присутствуют другие люди, другие лица. Здесь, возможно, есть и жена, или женщина, с которой он живет, и, может быть, и дети, и какие-то еще могут быть сюда замешаны лица, родственники, кто-то еще. То есть, конечно, он не сам по себе, и как бы ему ни хотелось, и как бы он ни планировал, но в настоящий момент он связан какими-то обязательствами, договоренностями, что-то связанное именно с домом. И вполне возможно, что его домашние вообще не понимают и не знают о том, что у него есть какие-то другие планы. Здесь, конечно, может быть ощущение, но вот конкретной информации про его планы ни у кого нет. Почему здесь и показаны иллюзии, что люди, с которыми он в доме, они питают иллюзии, что в принципе все нормально. И они не имеют даже понятия о том, что мужчина-то уже куда-то навострился в другую жизнь, в другие дали. Давайте посмотрим, кто рядом с ним сейчас. Кто рядом с ним? Что за люди, что за человек? Десятка пентаклей. Но здесь целая семья. Здесь целый род. Здесь может быть и жена, и дети, и родители престарелые, или родители жены. В общем, да, здесь, конечно, очень сильные связи, которые ему не то что тяжело разрушить, а, возможно, и невозможно. Извините за тавтологию, что эти связи разрушить, скорее всего, невозможно. Потому что если он начнет их рушить, то он будет рушить не только свою связь с какой-то женщиной, но и все эти родовые связи. Вот что. И здесь и общее имущество, и наследство, и, в общем, здесь целая жизнь, здесь целая система, из которой так просто выйти невозможно. Хоть он и думает об этом, но, может быть, именно вот эти его мысли, это и есть его иллюзии. Может быть, он и мечтает, что когда-то я из этого выйду, но неизвестно, выйдет ли он. Возможно, что и нет. Кто рядом с ним?
13-й аркан смерть. Ну, во-первых, здесь реально кто-то мог уйти из его жизни, кто-то из его близких. Какой-то цикл здесь показывают. Здесь также может быть и рождение нового члена семьи. В настоящий момент все его помыслы, все его планы связаны именно с семьей. Здесь мне пока не показывают какую-то конкретную женщину, но то, что человек целиком полностью погружен в жизнь своей семьи, это так. Он чувствует на себе ответственность за этих людей. Вся его активность в настоящий момент связана именно с этим. Что у него в голове? Что у него в мыслях? Что у него в мыслях? Король Пентаклей. Приумножение, семья, опять же, дети, заработок. Вы знаете, у меня такое чувство, что это на самом деле пентаклевый мужчина. Вот он и вышел, да, сам. И он на самом деле основную свою энергию вкладывает в семью, и не только в свою семью, но в свой род и в благосостояние этой семьи. То есть мысли об этом. Деньги, недвижимость, семья, приумножение, благосостояние, здоровье. Человек может думать о своем здоровье по этой карте тоже. Заботиться о том, чтобы хорошо питаться, хорошо жить, мягко спать. Преодолевать какие-то невзгоды, сложности. Вся активность связана с этим. Здесь могут быть какие-то новые идеи, как что-то сделать, как решить какие-то проблемы. Энергии много у него. Несмотря на то, что что-то его сильно вот здесь вот беспокоит, но энергии достаточно. Человек не унывает. Очень активный, очень энергичный. Здесь у нас очень много жезловых энергий, огненных. Есть какие-то планы, мечты, желания. Здесь показывают звезду. Может быть, это связано с женщиной. Может быть, вполне возможно. Потому что, знаете, когда столько жезлов, ну это же еще и сексуальная энергия. И вот ни одной женщины до сих пор нам не показали. Нам показывают просто семью, люди вокруг него. Но ни одной женщины здесь не показали. И вот, ну может быть, карта звезда нам говорит о том, что есть какая-то женщина, но она далеко, она в мечтах, она в сознании, как нечто такое далекое, недосягаемое, но очень-очень притягательное. Может быть и так. Ну да, он на самом деле думает о женщине. Королева чаш. Причем королева чаш здесь в этой колоде очень грустная. Она любит, но она очень тоскует. Она здесь одинока. И, возможно, это та самая женщина, о которой мужчина думает. После всех своих дел, да, после всей своей дневной активности, возможно, вечером, вот когда уже ночное время и светят звезды, вот тогда он думает об этой женщине, о том, что она его любит, и о том, что она грустит. Потому что она одна, одинока, и, возможно, на самом деле они на расстоянии. Если это вы, та женщина, которая сейчас смотрит, значит, речь идет о вас. Так что да, в голове у него есть женщина. Причем это не веселые мысли. Это очень ностальгические мысли. Что у него на душе, что у него на сердце сейчас? Император. Вы знаете, мужчина запрещает себе какие-то чувства, эмоции, которые могут его сделать слабым. Вот он настолько хочет быть сильным, или он чувствует необходимость быть сильным. По разным причинам. Может, потому что на нем держится семья. Может быть, это его такая натура короля Пентаклей. Но он еще и император. И он не может себе позволить никакую слабость. И как будто бы он себе запрещает думать и чувствовать, потому что это его сделает слабым. И он даже в душе и в сердце в своем помнит о том, что он должен быть сильным не только в жизни, но и в его мыслях, и в душе, и во всем. Ну вот я говорю, он запрещает себе думать, двойка мечей. Он запрещает себе думать, он запрещает себе чувствовать.
Каждый раз, как к нему приходят какие-то мысли тоскливые, грустные, мечта о женщине, он как будто вспоминает, что я должен быть сильным, у меня во всем должен быть порядок, я должен быть несгибаемым, я не могу себе позволить никакие слабости, никакие глупости. И я не буду об этом думать, я не буду решать сейчас вообще никакие проблемы, у меня их хватает и так. Мне нужно быть у руля, мне нельзя потерять контроль вот по колеснице. То есть он чувствует, что он должен контролировать и не просто ситуацию вокруг себя, но и свои собственные чувства и эмоции. И он изо всех сил это делает. Ну, может быть, ему это и не сложно, потому что он император. Но все равно он чувствует необходимость контролировать свои чувства и эмоции. И он боится потерять этот контроль. Потому что он знает, если он начнет думать, вот, например, об этой женщине, да, королеве чаш, если он позволит себе эту слабость больше, чем, не знаю, на полчаса перед сном, да, то что будет дальше? Он боится, я потеряю контроль, потому что по колесничему здесь очень важно иметь этот контроль, иначе лошади каждая поскочит в другую сторону, в свою, и он тогда не удержит эту колесницу, и неизвестно, что будет. А что у него на подсознании? Вот он закрывается, понимаете, человек закрывается от своих чувств и эмоций. А на подсознании что? Семерка мечей на подсознании. Но он чувствует, что все, что происходит, это все ложь, притворство, это какая-то неискренность. Он сам притворяется, возможно, перед собой. Он сам себе не говорит какую-то правду. Получается так, как будто сам что-то ворует. Ворует у других или ворует у себя. Ожидание есть. Ожидание, что что-то изменится. Вот так же, как и здесь, да. Как будто есть надежда, что какая-то ситуация придет к завершению сама по себе. И тогда он сможет начать что-то новое. Что вот этот повешенный куда-то денется, да. Ожидание. Ожидание, что не надо будет больше притворяться, что можно будет жить своей жизнью, может быть. Не такой жизнью, как от него ожидают, а своей жизнью. Делать то, что хочет он. И вот тогда по пажу чаш наступит у него что-то, чего, возможно, он и ждет все это время. Шанс на новую любовь. Или шанс быть вместе с кубковой королевой. Новое чувство или возврат старого чувства. Или приход, наконец-то, приход вот этой возможности, да, быть с другой женщиной вместе. Вот этого он ждет. Это у него на подсознании. Потому что сознательно он запрещает себе об этом думать и даже мечтать. Давайте посмотрим ближайшие события в его жизни. О, дьявол. Ну, по дьяволу я скажу так. Здесь будет все продолжаться так, как идет. Обман, самообман, иллюзии, борьба с самим собой, борьба со своими чувствами. То есть вот это дьявол нам очень хорошо здесь это демонстрирует. И при этом он ведь не сможет избавиться. Он не сможет. Вот королева здесь она, и звезда. То есть не сможет. Каждый раз, как спать ложится, он будет думать. Но чисто внешне, для окружающих, он будет на высоте. Для него это тоже важно. Статус, признание, положительный такой герой он, да, чтобы все это видели, какой он хороший семьянин, какой он хороший добытчик. То есть вот это все для него очень важно. Внешняя сторона, когда все на него смотрят с уважением, с восхищением. И никто не видит вот этого дьявола, который его изнутри съедает, сжигает. Но так оно будет продолжаться. То есть дьявол внутри и победитель снаружи. А дьявол — это те его страсти, это те его привязанности, с которыми он не может справиться и которые он не может показать миру. Вот опять же,
жезловый рыцарь, который здесь пытается вырваться из повешенного и никак не может. Будет тайна присутствовать в его жизни. Вот опять же по дьяволу. Смотрите здесь какое сочетание. Дьявол и верховная жрица. Все это остается. Тайная женщина остается, страсти, привязанности, ложь, любовь, которую невозможно проявить. Все это здесь остается. То есть у человека страстная и, я бы сказала, трагическая внутренняя жизнь и такая очень статусная жизнь внешняя. Ну, давайте еще карту достанем. У меня колода перевернулась. Так, Иерофант. Ну да, Иерофант. То есть вот смотрите, какое интересное здесь сочетание. То есть у нас здесь дьявол, верховный жрец и верховная жрица. И при этом карта победителя у нас. То есть вот я победитель, я иду по жизни вот так. Все меня уважают, все меня признают как человека успешного, статусного. Внутри у меня дьявол. Чисто внешне я соблюдаю все традиции, каноны. Но у меня есть тайная жизнь. Вот мой тайный дьявол, моя тайная женщина. Все это у меня есть. И с этим я иду по жизни как победитель. Вот такая здесь. Нам здесь показывают старшие арканы, нам не показывают какие-то событийные карты. Но это мне говорит о том, что вообще этот человек живет в трагедии, в драме. Это его драма вот здесь. И это никуда не уйдет. Это остается. По крайней мере, еще на какой-то продолжительный срок, а может быть и навсегда. Вот такую историю нам сегодня рассказали карты. Спасибо большое за просмотр. Подпишитесь на канал, поставьте лайк этому видео, если оно вам понравилось. И до новых встреч. Пока-пока.